То, что делаем, вот 2 человека делают в стране. Добрый день, меня зовут Дмитрий, сайт «Консолька». Я производитель лестниц, специализируемся на инженерной доске. Все, что мы делаем, это инженерная доска. Следующая специализация – это консольные лестницы. На вопрос, сколько стоит эта ступень, понятия не имею. Потому что я не могу вычленить ее из общей работы. Потому что ты не покупаешь один кусочек. Посмотрите, здесь все связано. Они все лестницы одинаковые. Этаж, короче, так. Этаж, да, как правило. Меньше ясеня отделкой никто не занимается инженером. И вот начинается цена от миллиона. Все, что круче, цена, соответственно, другая. Вот мы сейчас североамериканский орех, этаж 2 миллиона. А должно стоить 3 или 4.